Привет-привет! Ловите от меня подборочку фильмов на вечер. Первый фильм с названием «Жизнь гангстера». Это новиночка 2026 года в жанре криминал. Второй фильм, также новиночка 2026 года в жанре триллер, также жанр ужасы, называется он «Западня». Третий фильм 2026 года в жанре драма, называется он «Фигуристка». Четвертая картина, также триллер 2026 года, называется он «На помощь». Там больше триллер, даже комедия. Классный фильм, посмотрите, кто еще не видел. Это подборочка, все новиночки. И завершает мою подборочку фильм с названием «Из пепла». «Яма» 2026 года в жанре драма. Приятного просмотра. Буду благодарна за подписку и лайк. И до следующей встречи. Пока-пока.